Всем привет! И снова с вами Слава. Сегодня мы посмотрим еще одну посылочку с моего любимого AliExpress. А что в ней? А в ней находится брелочек. Брелочек не простой, а с функцией поиска. Такой брелочек не теряй, так называемый. Как он у нас будет работать, сейчас мы посмотрим. Здесь маленький тумблерочек есть. Вкл. И теперь, вот здесь вот есть функция фонарика. Инфракрасный свет такой. Там замочную скважину, чтобы попасть ключиком, вполне достаточно. И он еще должен реагировать на свист. Давайте попробуем, посвистим. Оба. Замечательно. Самое интересное, что он не реагирует на другие звуки, голоса, а реагирует только на высокий тон. Вот так вот стучать можно, кричать, орать, я не знаю, там матом можно ругаться на него. А он тихо себе лежит спокойно и не отвечает на такие грубости. Лично для меня он может пригодиться на рыбалке. Допустим, поехал я на рыбалочку, одел любимую куртку с многочисленными карманами. И самое интересное, я точно знаю, в каком кармане у меня находятся какие мормышки, какие крючочки, какие опарыши, какие червячки, воблеры и так далее. Но после рыбалки, когда я подхожу к машине, я шарю по всем карманам, а вот где находятся мои ключи, убей, не помню. И тут мне на помощь приходит вот такой чудесный брелочек. Мне остается только свистнуть, и все. Вот они, мои ключики. Я не боюсь теперь их потерять, оставив в другой куртке, забыть в другой комнате, где-нибудь засунутые в гараже, непонятно куда упавшие в траву. Мне остается только свистнуть. Вот они, мои ключики. Так, теперь давайте посмотрим на дальность. Пойду-ка я в другую комнату выйду и посвищу оттуда. А вот из другой комнаты пришлось посвистеть погромче. Но свистнуть все равно проще, чем обыскивать все комнаты своим далеко не собачьим нюхом в поисках своих ключей. Вот такой чудесный брелочек можно теперь купить на AliExpress и больше не терять свои ключики. А возможно и какие-то другие вещи. В общем, каждый может найти применение к этому брелочку для себя индивидуально. Друзья, заказывайте на AliExpress. Не забывайте воспользоваться EPN кэшбэк сервисом, который вернет вам процент от покупочки денежками в размере до 21%. А по ссылочке в описании под моим видео вы сможете заказать себе точно такой же брелочек, а возможно даже еще лучше. Спасибо за внимание, с вами был Слава. До новых встреч, до новых обзоров на моем канале. Пока-пока.